Здравствуйте, дорогие любители сказок! Сегодня вас ждут новые волшебные истории, которые подарят вам отдых и укутают теплом и уютом. Если вам нравятся мои сказки, не забудьте поставить лайк и подписаться, чтобы не пропустить новые видео. А теперь расслабьтесь, устройтесь поудобнее и приготовьтесь к волшебному путешествию. Сказка начинается прямо сейчас. Сказка «12 пассажиров». Мороз так и трещал, воздух словно застыл. Бумс! О двери разбился горшок. Паф! Выстрел приветствовал Новый год. Это было в ночь под Новый год, и часы как раз пробили 12. Пришла почта. У городских ворот остановился почтовый дилижанс, привезший 12 пассажиров. Больше в нем и не умещалось. Все места были заняты. «Ура! Ура!» раздалось в домах, где люди собрались праздновать наступление Нового года. Все встали из-за стола с полными бокалами в руках и принялись пить за приход Нового года, приговаривая: «С Новым годом! С новым счастьем! Вам славную жонку! Вам денег побольше! Конец старым дрязгам!» Вот какие раздавались пожелания. Люди чокались, а дилижанс, привезший гостей, 12 пассажиров, остановился в эту минуту у городских ворот. Что это были за господа? У них были с собой и паспорта, и багаж, подарки для тебя и для меня, для всех в городе. Кто же такие были эти гости? Что им надо было тут? И что они привезли с собою? «С добрым утром!» — сказали они часовому у ворот. «С добрым утром!» — ответил он. Часы ведь уже пробили 12. «Ваше имя, звание?» — спросил часовой у первого, вылезшего из дилижанса. «Взгляни на паспорт», — ответил тот. «Я. Это был парень здоровый, в медвежьей шубе и меховых сапогах. «Я тот самый, на кого уповают столько людей. Приди ко мне утром, я дам тебе на чай. Я так и швыряю деньгами, дарю подарки, задаю балы. 31 бал. Больше ночей я тратить не могу. Корабли мои, правда, замерзли, но в конторе у меня тепло. Я коммерсант. Зовут меня Январь. У меня с собою только счета». Затем вылез второй, увеселительных дел мастер, театральный директор, распорядитель маскарадов и других веселых затей. В багаже у него была огромная бочка. «Из нее мы на Масленице выколотим кое-что получше кошки», — сказал он. «Я люблю повеселить других, да и себя самого, кстати. Мне ведь уделен самый короткий срок. Мне дано всего 28 дней. Разве иногда прикинут лишний денек? Но все равно ура!» «Нельзя кричать», — заявил часовой. «Мне-то? Я принц Карнавал, а путешествую
под именем Февраля. Вышел и третий. Вид у него был самый постный, но голову он задирал высоко. Он ведь был в родстве с 40 мучениками и числился пророком погоды. Но да эта должность не из сытых, вот он и восхвалял воздержание. В петлице у него красовался букет фиалок, только крошечных-прикрошечных. «Март, марш!» — закричал четвертый и толкнул третьего. «Март, марш! Марш в караулку, там пунш пьют, я чую!» Однако это была неправда. Апрелю все бы только дурачиться. Он с этого и начал. Смотрелся он парнем разудалым, делами много не занимался, а все больше праздновал. С расположением духа он вечно играл, то на повышение, то на понижение, то на понижение, то на повышение. Дождь и солнце, переезд из дома, переезд в дом. Я ведь тоже состою квартирным комиссаром, зываю и на свадьбы, и на похороны, готов и посмеяться, и поплакать. В чемодане у меня есть летнее платье, но надеть его было бы глупо. Да, вот я. Ради парада я щеголяю в шелковых чулках и в муфте. Затем из дилижанса вышла барыня. «Девица Май», — отрекомендовалась она. На ней было легкое летнее платье и калоши. Платье шелковое, буково-зеленое, в волосах анемоны. От нее так пахло диким ясминником, что часовой не выдержал, чихнул. «Будьте здоровы», — сказала она в виде приветствия. Как она была мила и какая певица! Не театральная, а вольная, лесная. Да и не из тех, что поют в увеселительных палатках. Нет, она бродила себе по свежему зеленому лесу и пела для собственного удовольствия. В радикюле у нее лежали гравюры на дереве Христиана Винтера. Они поспорят свежестью с буковым лесом, и стишки Христиана Рихарда. Эти благоухают, что твой дикий ясминник. «Теперь идет молодая дама!» — закричали из дилижанса. И дама вышла. Молодая, изящная, гордая, прелестная. Она задавала пир в самый длинный день года, чтобы гостям хватило времени покончить с многочисленными блюдами. Средства позволяли ей ездить и в собственной карете, но она приехала в дилижансе вместе со всеми, желая показать, что совсем не спесива. Но, конечно, она ехала не одна. Ее сопровождал младший брат Июль. Июль – толстяк, одет по-летнему, в шляпе Панама. У него был с собою очень небольшой запас дорожной одежды. В такую жару довозиться еще. Он и взял с собою только купальные панталоны да шапочку. За ним вылезла матушка Август, оптовая торговка фруктами, владетельница многочисленных садков, земледелец в кринолине. Толстая она и горячая, до всего сама доходит, даже сама обносит пивом рабочих в поле. В поте лица своего ешь хлеб свой, приговаривала она. Так сказано в Библии. А вот осенью
милости просим, устроим вечеринку на открытом воздухе, пирушку». Она была молодец баба, хозяйка хоть куда. За нею следовал опять мужчина, живописец по профессии. Он собирался показать лесам, что листья могут и переменить цвета, да еще на какие чудесные, если ему вздумается. Стоит ему взяться за дело, и леса запестреют красными, желтыми и бурыми листьями. Художник насвистывал, что твой черный скворец, и мастер был работать. Пивную кружку его украшала ветка хмеля. Он вообще знал толк в украшениях. Весь его багаж заключался в палитре с красками. Вылез и 10-й пассажир, помещик. У него только и дум было, что о пашне, о посевах, о жатве, да еще об охотничьих забавах. Он был с ружьем и собакою, а в сумке у него гремели орехи. Багажа у него была пропасть, между прочим, даже английский плуг. Он что-то говорил о сельском хозяйстве, но его почти и не слышно было из-за кашля и отдувания следующего пассажира, ноября. Что за насморк у него был? Ужасный насморк. Пришлось вместо носового платка запастись целой простыней. А ему, по его словам, приходилось еще сопровождать служанок, поступающих на места. Ну да простуда живо пройдет, когда он начнет рубить дрова. А он это непременно сделает. Он ведь был старшиной цеха дровосеков. Вечерами он вырезал коньки, зная, что эта веселая обувь скоро понадобится. Вышел и последний пассажир, бабушка Декабрь с грелкою в руках. Она дрожала от холода, но глаза ее так и сияли, словно звезды. Она несла в цветочном горшочке маленькую елочку. Я ее выращу к сочельнику. Она будет большая, от полу до потолка, обрастет зажженными свечками, вызолоченными яблоками и разноцветными сеточками с гостинцами. Грелка согревает не хуже печки. Я вытащу из кармана книжку со сказками и буду читать вслух. Все детки в комнате притихнут, зато куколки на елке оживут. Восковой ангелочек на самой верхушке ее затрепещет золочеными крылышками, слетит и расцелует всех, кто в комнате, и малюток, и взрослых, и даже бедных деток, что стоят за дверями и славят Христа и звезду Вифлеемскую. «Теперь дилижанс может отъехать», — сказал часовой. «Вся дюжина тут. Пусть подъезжает следующий». «Пусть сначала войдут эти 12», — сказал дежурный капитан. «По одному за раз. Паспорта остаются у меня. Каждому паспорт выдан на 1 месяц. По истечении срока я сделаю пометку о поведении каждого. Пожалуйте, господин Январь, не угодно ли вам войти?» И тот вошел. «Когда год кончится, я скажу тебе, что эти 12 пассажиров принесли тебе,
мне и всем остальным. Теперь я этого еще не знаю, да и сами они не знают. Сказка «Снеговик». Так и хрустит во мне славный морозец, сказал Снеговик. Ветер-то так и кусает, просто любо. А ты что таращишься, пучеглазая? Это он про солнце говорил, которое как раз заходило. Впрочем, валяй, я и не моргну. Устоим. Вместо глаз у него торчали 2 осколка кровельной черепицы. Вместо рта красовался обломок старых граблей. Значит, он был и с зубами. На свет он появился под радостные ура мальчишек, под звон бубенчиков, скрип полозьев и щелканье извозчичьих кнутов. Солнце зашло, и на голубое небо выплыла луна, полная, ясная. «Ишь, с другой стороны ползет», — сказал Снеговик. Он думал, что это опять солнце показалось. Я все-таки отучил его пялить на меня глаза. Пусть себе висит и светит потихоньку, чтобы мне было видно себя. Ах, как бы мне ухитриться как-нибудь сдвинуться. Так бы и побежал туда на лед покататься, как давеча мальчишки. Беда, не могу сдвинуться с места. Вон, вон, залаял старый цепной пес. Он немножко охрип, ведь когда-то он был комнатной собачкой и лежал у печки. Солнце выучит тебя двигаться. Я видел, что было в прошлом году с таким, как ты, и в позапрошлом тоже. Вон, вон, все убрались вон. О чем ты толкуешь, дружище? Сказал Снеговик. Вон та пучеглазая выучит меня двигаться? Снеговик говорил про луну. Она сама-то удрала от меня давеча. Я так пристально посмотрел на нее в упор. А теперь вон опять выползла с другой стороны. «Много ты мыслишь», — сказал цепной пес. «Ну да ведь тебя только что вылепили. Та, что глядит теперь, луна, а то, что ушло, солнце. Оно опять вернется завтра. Уж оно подвинет тебя прямо в канаву. Погода переменится. Я чую, левая нога заныла. Переменится. «Не пойму я тебя что-то», — сказал Снеговик. «А сдается, ты сулишь мне недоброе. То красноглазое, что зовут Солнцем, тоже мне не друг. Я уж чую». «Вон, вон», — пролаяла цепная собака, 3 раза повернувшись вокруг самой себя, и улеглась в своей конуре спать. Погода и в самом деле переменилась. К утру вся окрестность была окутана густым тягучим туманом. Потом подул резкий леденящий ветер и затрещал мороз. А что за красота, когда взошло солнышко! Деревья и кусты в саду стояли все покрытые инеем, точно лес из белых кораллов. Все ветви словно оделись блестящими белыми цветочками. Мельчайшие разветвления, которых летом и не видно из-за густой листвы, теперь ясно вырисовывались тончайшим кружевным узором ослепительной белизны. От каждой ветви
как будто лилось сияние. Плакучая береза, колеблемая ветром, казалось, ожила. Длинные ветви ее с пушистою бахромой тихо шевелились, точь-в-точь, как летом. Вот было великолепие, встало солнышко. Ах, как все вдруг засверкало и загорелось крошечными, ослепительно белыми огоньками. Все было точно осыпано алмазною пылью, а на снегу переливались крупные бриллианты. «Что за прелесть!» — сказала молодая девушка, вышедшая в сад с молодым человеком. Они остановились как раз возле снеговика и смотрели на сверкающие деревья. «Летом такого великолепия не увидишь», — сказала она, вся сияя от удовольствия. «И такого молодца тоже», — сказал молодой человек, указывая на снеговика. «Он бесподобен». Молодая девушка засмеялась, кивнула головкой снеговику и пустилась с молодым человеком по снегу вприпрыжку. У них под ногами так и захрустело, точно они бежали по крахмалу. «Кто такие эти двое?» — спросил снеговик цепную собаку. «Ты ведь живешь тут подольше меня. Знаешь ли ты их?» «Знаю», — сказала собака. «Она гладила меня, а он бросал косточки. Таких я не кусаю». «А что же они из себя изображают?» — спросил снеговик. «Парочку», — сказала цепная собака. «Вот они поселятся в конуре и будут вместе глодать кости. Но, а значит они что-нибудь, как вот я да ты?» «Да ведь они господа», — сказал пес. «Куда как мало смыслит тот, кто только вчера вылез на свет Божий. Это я по тебе вижу. Вот я так богат и годами, и знанием. Я всех-всех знаю здесь. Да, я знавал времена получше. Не мерз тут в холоде на цепи». «Славный морозец», — сказал снеговик. «Ну-ну, рассказывай, только не греми цепью, а то меня просто коробит». «Вон-вон», — залаял цепной пес. «Я был щенком, крошечным, хорошеньким щенком, и лежал на бархатных креслах там, в доме, лежал на коленях у знатных господ. Меня целовали в мордочку и вытирали лапки вышитыми платками. Звали меня Милкой, крошкой. Потом я подрос, велик для них стал. Меня подарили ключнице. Я попал в подвальный этаж. Ты можешь заглянуть туда. С твоего места отлично видно. Так вот, в той каморке я и зажил, как барин. Там хоть и пониже было, да зато спокойнее, чем наверху. Меня не таскали и не тискали дети. Ел я тоже не хуже, если не лучше. У меня была своя подушка. И еще там была печка. Самая чудеснейшая вещь на свете в такие холода. Я даже уползал под нее. О, я и теперь еще мечтаю об этой печке. Вон. «Разве уж она так хороша, печка-то?» — спросил снеговик. «Похожа она на меня?» «Ничуть. Вот сказал тоже. Печка черна, как уголь. У нее длинная шея и медное пузо. Она так и пожирает дрова. Огонь пышет у нее изо рта. Рядом с нею
Под нею настоящее блаженство. Ее видно в окно, погляди. Снеговик посмотрел и в самом деле увидал черную блестящую штуку с медным животом. В животе светился огонь. Снеговика вдруг охватило такое страшное желание. В нем как будто зашевелилось что-то. Что такое нашло на него, он и сам не знал и не понимал, хотя это понял бы всякий человек, если, разумеется, он не снеговик. «Зачем же ты ушел от нее?» — спросил снеговик пса. Он чувствовал, что Печка — существо женского пола. «Как ты мог уйти оттуда?» «Пришлось поневоле», — сказал цепной пес. «Они вышвырнули меня и посадили на цепь. Я укусил за ногу младшего Борчука. Он хотел отнять у меня кость. Кость за кость, думаю себе. А они осердились, и я оказался на цепи. Потерял голос. Слышишь, как я хриплю? Вон. Вот тебе и вся недолга». Снеговик уже не слушал. Он не сводил глаз с подвального этажа, с каморки ключницы, где стояла на 4 ножках железная печка величиной с самого снеговика. «Во мне что-то странно шевелится», — сказал он. «Неужели я никогда не попаду туда? Это ведь такое невинное желание. Отчего ж бы ему не сбыться? Это мое самое заветное, мое единственное желание. Где же справедливость, если оно не сбудется? Мне надо туда, к ней, прижаться к ней во что бы то ни стало, хоть бы разбить окно. Туда тебе не попасть», — сказал цепной пес. «А если бы ты и добрался до печки, то тебе конец». «Мне уж и так конец подходит, того и гляди, свалюсь». Целый день снеговик стоял и смотрел в окно. В сумерки каморка выглядела еще приветливее. Печка светила так мягко, как не светить ни солнцу, ни луне. Куда им? Так светит только печка, если брюшко у нее набито. Когда дверцу открыли, из печки метнулось пламя и заиграло ярким отблеском на белом лице снеговика. В груди у него тоже горело пламя. «Не выдержу», — сказал он. «Как мило она высовывает язык, как это идет ей». Ночь была длинная, только не для снеговика. Он весь погрузился в чудесные мечты. Они так и трещали в нем от мороза. К утру все окна подвального этажа покрылись прекрасным ледяным узором, цветами. Лучших снеговик и желать не мог бы, но они скрыли печку. Мороз так и трещал, снег хрустел. Снеговику радоваться да радоваться бы, так нет, он тосковал о печке. Он был положительно болен. «Ну, это опасная болезнь для снеговика», — сказал пес. «Я тоже страдал этим, но поправился. Вон, будет перемена погоды». И погода переменилась. Началась оттепель. Зазвенела капель, а снеговик таял на глазах. Но он не говорил ничего, не жаловался, а это плохой признак.
В одно прекрасное утро он рухнул. На месте его торчало только что-то вроде железной согнутой палки. На ней-то мальчишки и укрепили его. «Ну, теперь я понимаю его тоску», — сказал цепной пес. У него внутри была кочерга. Вот что шевелилось в нем. Теперь все прошло. Вон-вон. Скоро прошла и зима.